Я не буду задаваться вопросом, как государство, власть, которая не может обеспечить безопасность обычных военных складов, собралась строить АЭС. Кто будет обеспечивать эту безопасность и кто за это будет отвечать? Так вот, я предлагаю так. Я буду ловить рыбу на озере Балхаш, рядом с АЭС. Первым моим гостем я хочу, чтобы стали вы. Вы придете, будете есть уху и рыбу, пойманную на Балхаше рядом с АЭС. Ответ: да, Азамат, согласен, спасибо за приглашение. И со всем остальным, что ты сказал, тоже полностью согласен.